Маркировка, требуемая Российской Федерацией, наносится на ряд товаров. Сюда входят духи, автомобильные шины и фотоаппараты. Но именно продукция швейной промышленности пугает предпринимателей. Это связано с тем, что с 1 января следующего года поступление на российский рынок немаркированной одежды будет запрещен. Это стало неожиданностью для Гульнур Нурманбетовой, которая на протяжении многих лет поставляет одежду в ряд городов России. Про маркировку я начала узнавать только неделю назад. На самом деле информации очень мало. Во-вторых, нужно учитывать и материальную сторону. Насколько наша база может позволить такое. Я, например, честно говоря, уверена в том, что здесь могут наживиться посредники. По данным бизнес-ассоциации, таких предпринимателей, как Гульнур Нурманбетова, сотни. Практически все они не осведомлены о новом требовании. В результате швейная отрасль снова оказалась на грани банкротства, отмечает председатель комитета легкой промышленности бизнес-ассоциации ДЖИА Амир Закиров. И мы сегодня испытываем, скажем, проблему в том, что государство не готово. Это политические проблемы, это экономические проблемы, проблема с ковидом была. То, что наши госорганы не подготовились к этой задаче, решению этих вопросов. И предприниматели индивидуально решают эти проблемы с российскими предприятиями. Российское предприятие, которое сегодня размещает заказы у нас в Кыргызстане, на наших предприятиях, сами предоставляет коды, сами предоставляют те необходимые документы для того, чтобы здесь произвести, чтобы наши предприятия просто наклеили на этикетку и экспортировали. Но это не все предприятия, к сожалению, могут это делать, так как это ограниченные возможности и ресурсы. Чтобы не потерять нишу на российском рынке, Минэкономики сейчас рассматривает 3 варианта. Главное, чтобы на каждую одежду было проще получить соответствующий код. Первый – через партнера кыргызского бизнесмена в России. Точнее, получить код в госорганах за рубежом и отправить в Кыргызстан. Второй – предоставить код через частные компании, которые получают заказ. Сегодня таких компаний в России десятки. И третий, который будет удобен обеим странам. Например, если предпринимателю нужны 100 кодов на пальто, то он должен обратиться к оператору Альфа Телеком. Оператор же в свою очередь отправляет заявку в Россию оператору. Далее российский ЦРПТ высылает нашему оператору. И только после того отечественный оператор отдает предпринимателю код. Потом, исходя из этого, предприниматель может экспортировать свою продукцию в страны ЕАЭС. По мнению специалистов, это единственный способ для устранения теневой экономики. Подготовка к новым требованиям уже началась, и решение будет определено в течение месяца. Азамат Кенжешев, Тынчтук Кульбаев, Нью ТВ.